структуре грузооборота новгородского Акрона железнодорожные перевозки составляют 96%. Ежедневно поезда с азофоской, карбамидом, аммиачной селитрой, аммиаком и другой продукцией отправляются потребителям. За своевременную доставку во многом отвечают железнодорожники. 1 августа 1967 года, день отгрузки первой партии метанола, считается днем рождения железнодорожного цеха Акрона. Однако аналогичный участок в составе транспортного цеха Новгородского химкомбината появился гораздо раньше, в 1964 году. Первоначально железнодорожное хозяйство не отличалось масштабностью. Было всего 5 путей и 2 небольших тепловоза. Со строительством химкомбината и пуском основных цехов транспортные артерии стремительно расширялись. Количество железнодорожных путей увеличилось в 5 раз, до 25. Развитие цеха можно сравнить с движением набирающего ход поезда. В 2016 году совместно с РЖД завершена реконструкция разъезда 64-й километр. Это позволило увеличить пропускную способность станции и заметно ускорило процесс прохождения груза. После пуска Аммиака-4 началось строительство дополнительных железнодорожных путей для обеспечения отгрузки товарного аммиака. В 2017 году в цехе внедрили систему микропроцессорной централизации стрелок и сигналов. Она выполняет функции централизации, необходимые для организации бесперебойной маневровой работы и обеспечения безопасности движения. В 2018 году пущена новая система электрообогрева стрелочных переводов. В 2021 введены в эксплуатацию современные вагонные весы. Вместе с развитием путевого хозяйства усиленно шло и обновление тягового железнодорожного подвижного состава. Первые маневровые тепловозы в ЖДЦ появились в 1974 году. В 1988 их было уже 11. У старых советских единиц, в народе их прозвали «кукушечки», мощность дизеля составляла 300-400 лошадиных сил. У современных моделей в 3 раза больше. Обновлялся и парк вагонов для перевозки продукции. Ветеранов сменили инновационные модели с большей грузоподъемностью и высокими эксплуатационными характеристиками. Есть что-то в железных дорогах, что тянет сюда людей. Принято считать, что если ты не ушел отсюда через 2 месяца, останешься на всю жизнь. В добрый путь, друзья!